Всем привет, меня зовут Антон Польский, и это второй выпуск передачи «Левая урбанистика». После первого выпуска я получил достаточно много писем и сообщений с вопросами и комментариями. И вот один вопрос я хотел бы зачитать. Рустам Матусевич из Минска пишет. Антон Екатеринович, расскажите, пожалуйста, в чем состоит левизна передачи, кроме кепки в стиле Ленина на лекторе и референсы на фонд имени известной немецкой коммунистки? Спасибо за вопрос. Попробуем сегодня ответить на него. Но сначала я бы хотел обратиться к теме нашего второго выпуска и потом провести параллели между этой темой и, собственно, отвечу на вопрос, что же левого в нашей передаче. Итак, тема второго выпуска – критика модернистского города по Джейн Джейкобс. Джейн Джейкобс была социологом, жила в Нью-Йорке, и в 60-е годы она всячески старалась защитить старый Нью-Йорк, узкие улочки, такую тихую жизнь, когда люди знали друг друга, дети играли на мостовой. Джейн Джейкобс критиковала модернистский город, ориентированный на автомобиль, во многом бесчеловечный, и предлагала новые принципы городского планирования, которые со временем стали актуальными и актуальны по сегодняшний день. Конечно, опыт Джейн Джейкобс и описание идеального города несколько отличается от реалий современной Москвы, в силу того, что, по крайней мере, Нью-Йорк в своем проектировании, в своем проекте имеет несколько другую структуру. Это регулярная застройка, сетка, которая отличается от Москвы, по сути, такого средневекового города, который расстраивался в разные стороны и заводился все новыми кольцами и лучами, расходящимися из центра. Хотя, опять же, вот такая регулярная застройка более типична для некоторых районов Москвы, как, например, Измайлово, либо же ряда городов, которые строились несколько иначе или в более позднее время. Тем не менее, конечно, разница все равно достаточно серьезная, поэтому мы не можем полностью проводить параллели между американскими городами и нашими, но тем не менее та критика, которую предлагала Джейн Джейкобс, на мой взгляд, актуальна и для наших городов. О чем же говорила Джейн Джейкобс в своих книгах? В первую очередь она развивала идею того, что районы, кварталы должны быть насыщены зданиями, постройками разного назначения, постройками старыми и новыми, где аренда была бы в некоторых высокая, где-то низкая, чтобы люди разного достатка, разного образования и стиля жизни могли сосуществовать в рамках одного квартала. Естественно, это ставит под вопрос, скажем, деловые кварталы, спальные районы, которые имеют очень четкую специализацию и обычно какой-то достаточно усредненный и универсальный портрет жителей этого района. Соответственно, она воспевала вот такие районы, в которых, во-первых, люди абсолютно разные могли встретиться на мостовой, пообщаться и, в общем-то, знали друг друга, где люди находились на улице в разное время, ночью они могли выйти из бара, днем это могли быть просто и там мамы с колясками или папы с колясками, и, соответственно, вот такая встреча разных людей, она предполагала гораздо более насыщенный и естественный ландшафт, место, где гораздо комфортнее находиться и жить, нежели чем вот в таком модернистском городе, где все подвержено какой-то специализации, где люди добираются на автомобиле из одной части города в другую. Конечно, многие идеи были восприняты и сегодня продвигаются в том числе и городскими властями, например, пешеходный город всячески насаждается, можно даже сказать, или вместо автомобильной инфраструктуры появляются велодорожки, но тем не менее тот принцип, то, как это все реализуется, по крайней мере в Москве, имеет такой же модернистский характер, спускаемый сверху вниз и достаточно универсальный. Теперь попробуем все-таки вернуться вот к вопросу. Что же вот левого есть в идеях, которые я предлагаю, чем они отличаются от той повестки, которую, например, предлагают нам такие известные либеральные блогеры, уже политики, Варламов и Кац, организаторы городских проектов, которые во многом транслируют такую наиболее популярную повестку, связанную с городским планированием. Итак, тема нашего выпуска – так называемый новый урбанизм. Новый урбанизм отличается от старого, модернистского, именно более нюансированным
подходом к развитию города, когда в противовес старому такому подходу универсальному, когда решения могли транслироваться или приниматься для любого города, независимо от контекста, предлагалось посмотреть на город с позиции человека. Ну, возьмем, к примеру, идеи Ле Корбюзье, о которых мы говорили в первом выпуске. Я был шокирован, когда, путешествуя по Индии, попал в такой город Чандигар, где-то посреди Индии, в сторону Гималаев, где столкнулся с абсолютно таким модернистским городом, с широкими проспектами, круговыми развязками и такой очень красивой модернистской архитектурой. Несмотря на мое такое вдохновение и интерес к архитектуре модернизма, конечно, бросалось в глаза вот этот контраст между той средой, которую принято видеть в индийских городах, и вот этим модернистским городом, который предложил жителям Индии Корбюзье. И, на мой взгляд, тут, конечно, стоит вопрос, вообще был ли Корбюзье когда-либо в Индии, учитывал ли он контекст, либо же он просто воспринимал жителей Индии как вот таких средневековых дикарей, которых необходимо было вырвать из вот этой их дикости и перенести их в современность. На мой взгляд, конечно, при всем вот таком патернализме и, возможно, даже и желании Корбюзье каким-то образом сделать хорошо этим людям, на мой взгляд, конечно, неучитывание абсолютно контекста, каких-то культурных особенностей, стиля жизни здесь бросается в глаза. То, что подобные проекты, они часто оказываются инородными и не получают какого-то дальнейшего развития. И это хороший пример для того, как зачастую сегодня те или иные решения перенимаются на Западе, и различные урбанисты по всему миру пытаются универсальные, решения перенимать, скажем, из Берлина или из Нью-Йорка и перекладывать на все остальные города мира. И нужно сказать, что, конечно, в зависимости от климата, от культурных особенностей, те или иные идеи иногда приживаются, но чаще обрастают каким-то своей спецификой, либо же просто отторгаются местной средой. И это окажется важным для дальнейшей линии критики, которую я хотел бы сегодня вам предложить. Так что же не так с городскими проектами, с их повесткой, с их методами решения? В чем именно заключается моя левая критика их программы? Попробуем разобраться. Начиная с 2012 года, когда они впервые появились и начали активно фигурировать в медийном поле, с их выставки в Музее архитектуры мы критически относились к их деятельности. В то время мы тоже, собственно, вошли вот в такое активистское городское поле из стрит-арта и начали заниматься различными городскими проектами, так же, как и ребята, и как и многие другие в рамках вот этой волны, начавшейся с 2010-х годов. Городские проекты с самого начала мной воспринимались как такие своеобразные туристы, да, которые съездили, попутешествовали по западным странам и городам, вдохновились, как комфортно и хорошо живут там люди, и попытались, взяв вот этот образ этих западных городов, предложить его нашим чиновникам в первую очередь, ну и также горожанам и экспертам. То есть изначально это была такая идея того, что взять то, что есть на Западе, и, в общем-то, не критически переложить на наш опыт. Так вот, идеализация западного опыта и в некотором смысле игнорирование и дискредитация всего того, что у нас было сделано до этого, достаточно типично для наших либералов и западников, которые всячески и практически всегда апеллируют к некому западному опыту. И все то, что не вписывается в эту картину мира, оно требует, как некую дикость, требует того, чтобы это изжили. И в этом смысле происходит такое постоянное игнорирование, замалчивание того, что было сделано до этого, и попытка заново скопировать то, что происходит в данный момент на Западе, без учета местных особенностей. Однако у этого подхода, на мой взгляд, существует две ключевых проблемы. Первая проблема как раз связана вот с такой модернистской верой в универсальный опыт западный, который можно транслировать и использовать для решения проблем по всему миру, независимо от климата, контекста и истории того места, в котором, собственно, мы находимся. Местный опыт, местный контекст
их не только не интересует, а в некотором смысле даже мешает реализации вот этих вот планов по модернизации городов и стран, о которых идет речь, в данном случае о Москве и России. Вторая проблема связана с тем, что в основном те решения или методы решения проблем, которые предлагает Варламов и Кац, они направлены сверху вниз. Чиновники воспринимаются ими как те, кто является движущей силой изменения, городских изменений. Эксперты, чиновники, но не люди. Люди воспринимаются ими как те, кого нужно переучить, воспитать, как пользователи, но не создатели этой самой среды. И это принципиальное отличие от того, как я для себя вижу людей, которые на самом деле являются в некотором смысле экспертами, теми, кто как раз не понаслышке знают о том месте, в котором они живут, и именно прислушиваясь к их чаяниям, к их историям, возможно создавать действительно гармоничную среду городскую, в которой люди бы воспринимали себя не как пользователи, не как заложники ситуации, не как те, которых насильно заставляют жить в комфортном городе для людей, а как те, кто, собственно, и принимают решения. К сожалению, в проектах как городских властей, так и оппозиции я этого не вижу, потому что и те, и другие зачастую говорят от имени народа, но по сути народ они не спрашивают, чаще его боятся, но, по крайней мере, очень немногие готовы их вовлекать в совместное принятие решений относительно каких-то городских проблем и городской повестки. Итак, я ратую за анализ местного опыта, местного контекста. И в этом смысле, наверное, не слишком правильно было бы апеллировать к имени американского ученого, хоть она и феминистка, и критиковал такой модернистский подход. Тем не менее, те идеи Джейн Джейкобс, которые она продвигала, в некотором смысле созвучны тому, за что выступаю я и мои коллеги сегодня. А именно это более тонкий, нюансированный подход к исследованию и развитию городской среды. Это работа с местными сообществами, это учет, собственно, контекста и создание городов, в которых бы существовали самые разные практики, разные люди, и где было бы место, в том числе и для каких-то странностей, каких-то необычных вещей, то, что зачастую вот такие либеральные урбанисты, модернисты перечеркивают и пытаются убрать из наших городов, как мешающие, как несовременные, как отсталые. С позиции Джейн Джейкобс сложнее вещать с трибуны, сложнее делать какие-то громкие заявления в блоге, потому что вот такой более тонкий, нюансированный подход предполагает то, что мы будем погружаться в контекст, мы будем изучать среду, район, город, в котором происходят те или иные события. Уже невозможно будет просто путешествовать по стране и учить всех жизни, говорить, где нужно что снести и построить, всем предлагать одни и те же какие-то трамвайные маршруты, инфраструктуру. Здесь нам будет требоваться изучение местного контекста, общение и диалог. Итак, левая урбанистика – это вовсе не про то, что нужно отнять и поделить, национализировать, воспевать сталинистский город или что-то в этом духе. Вовсе не это. Я предлагаю с любовью и интересом относиться к городской среде, традициям, к культуре и наследию наших городов, в том числе и советскому, и дореволюционному, и даже постсоветскому, лужковскому, поскольку все эти пласты, хоть и имеют свои какие-то подводные камни, негативные аспекты, и, конечно, в истории нашей страны было не так много каких-то гуманистов или людей, которые ратовали за развитие местных сообществ, и обычно они развивались скорее вопреки, нежели чем благодаря городскому планированию. Тем не менее, если посмотреть на проекты и, скажем, домов коммун, и двориков уже с 60-х годов московских, и вообще городской и дворовой культуры, среды, которую я помню по своему детству, когда, выходя во двор, я встречал и взрослых, и детей разного образования, которые могли вместе попинать мяч, сыграть в хоккей во дворе. Конечно, в то время, как мне кажется, Москва и московские дворики были в гораздо большей степени
пропитаны вот таким вот духом какого-то коммунальности, где можно было встретить самых разных людей, где люди знали друг друга. И, конечно, в последние 20-30 лет, в период вот такой вот уже развития капитализма, развития автомобилизации, когда люди со всего постсоветского пространства приезжают в Москву потреблять именно, а не создавать и не общаться, конечно, вот этот дворовый дух Москвы и дух московских двориков, он во многом был уничтожен. На месте этих двориков появились какие-то бизнес-кварталы, спальные районы. К сожалению, ни городские власти, ни те, кто критикует эти власти с позиции вот такой либеральной урбанистики оппозиционной, не горят желанием вступать в диалог с горожанами. И те, и другие предлагают вот такой модернистский взгляд на город, когда предлагаются универсальные решения. Я же со своих позиций, с позиции левой урбанистики, предлагаю диалог с людьми, когда люди воспринимаются в качестве экспертов, и решения будут приниматься в диалоге с местными жителями, соседями, друзьями, незнакомыми людьми, людьми, имеющими разные взгляды. И в левом таком городе левая урбанистика предполагает, что в городе будут существовать разные практики, разные жизни, разная эстетика, разные места, которые будут переплетаться друг с другом и, дополняя друг друга, будут создавать гораздо более живой, более гармоничный город, чем нам предлагают самые разные политические силы.